ветер еще. Вот видно, нет? Смотрите. Думаю, видно. Снег прям. И ветер еще в лицо прям. Вышла мусор вынести. Сейчас пойду в магазин. Прямо в лицо снег этот метет. Даже не знаю, как вам показать-то. Сейчас увеличу. Видно, нет? Надеюсь, видно. Вот такая погода в Москве. Вот так вот мы и живем. И так каждый день. Вот этот снег, особенно ночью. И очень, видите, пасмурно как-то так на дорогах. Видимость нулевая. Ну, не нулевая, конечно, но плохая. Потому что снег прямо вот мелкий, но прям очень много этого снега. Вот так вот. Вот так вот.